Всем здравствуйте, меня зовут Виталик, я верующий человек, и знаете, я думал сказать одно слово, но вот, играть перед этим, направила правило да, мне сказать, Люби. Есть Бог, и Он направил своего Сына, Иисуса Христа на землю, который раскрыл для всего человечества всего две заповеди. Первая заповедь, которая гласит о том, что люби Бога своего. всеми силами, всем разумением, всем сердцем и всей душой своей, и возлюби ближнего своего, как самого себя. Когда вы любите и уважаете сами себя, вы не будете делать ничего плохого ни себе, ни другому. Поэтому я вас очень прошу, относитесь к другу с уважением. Каждый из нас он человек, и у каждого есть эмоции. И это нормально, что человек имеет эмоции. Но ненормально, когда он проявляет эти эмоции с агрессией к другому человеку. Мы здесь все одинаковые. Каждый из нас сюда приезжает, тратит свое время, оставляет семью, дабы поиграть в свою любимую игру и показать, на что он способен. Эй, Поэтому что я вас учишь? очень прошу, Фанатизм. храните себя, берегите свои ноги, относитесь к другу с уважением, не нанося ущерба и вреда для Так призывал нас дед действовать Господь и в этом, если честно, когда ты любишь ближнего своего, раскрывается много вещей. Ты никогда что ему не сделаешь поход, Ты никогда не пойдешь на него войной. И не будет происходить то, что происходит сейчас в всем мире. Поэтому я вас очень прошу. Вот сейчас всегда относитесь с уважением к арбитрам, друг к другу. Играйте в футбол. А да, может быть, это, это игра, тут эмоции присутствуют. Но не бейте не унижайте, не оскорбляйте. Библия говорит о том, что человек, что он сеет, он потом пожнет. Рано или поздно. Либо здесь на поле вот потом уж, либо потом в жизни будут наказаны не только вы, но и ваши дети. Потому что проклятие действительно поворотное. И хочу помолиться, знаете, за такую вещь, за такие война. Она уже так, если честно, надоела всем, всей нашей стране и попросить Бога, что есть, милости. И тот, кто будет со мной согласен, скажет Аминь. «Боже, мы благодарим Тебя, Иславик, за нашу землю. Благодарим Тебя, Иславик, что мы живем именно здесь. Это самая плодородная земля на всей планете. Благодарим Тебя, что намного не надо трудиться для того, чтобы она давала нам плода, и ты уже все это сделал. Но мы просим Тебя о милости в этой земле, для нашего народа. Мы просим Тебя прости нас, если мы где-то были неправы перед лицом Твоим и наполни нашу землю миром. Мир. И так как сейчас у нас война, и там на передовой идут бои, мы просим Тебя за тех людей, которые сейчас борются за нашу жизнь, которые там стреляют, которые отдают части тела и отдают свои жизни. Спаси и сохрани. Спаси и сохрани нас и наши дома и семьи. А тем же, кто уже утратил, будь то здоровье, будь то близких и родных, будь то жилье и имущество различных характеров, утеши Духом Своим Святым. Благослови Украину и помоги, пожалуйста, народу в России раскаяться все дело и осознать, что они творят без Перед Твоим лицом.